вечора. Це третій блок Бугюнь, а Бугюнь сьогодні. А сьогодні це вечірній прайм-тайм на АТР. В студії Оксана Денисова. Та Осман Пашаєв. Маємо цікаву і дуже прекрасну гостю сьогодні. Ребека Гармс, депутат Європарламенту. Дуже повільно і чітко. Ми розмовляємо через перекладача. Hello, Ребека. Yes. Очень прекрасно быть сегодня здесь с вами. Это мой первый визит на крымско-татарском телевидении. Thank you for coming. And переходимо на українську. Мета, от з якою ціллю цього разу приїхали до України? Я отношусь к тем европейцам, которые хотят использовать, ну и, так сказать, неправильно использовать успех Джамалы на прошлогоднем Евровидении с ее известной песней 1944. Мне бы хотелось использовать ту возможность, которую она создала для нас, открыла для нас. И я здесь, на Евровидении 2017 этого года, чтобы защищать интересы крымских татар, а также права крымских татар и Украины. Для того, чтобы те люди, которые приехали в этом году на Евровидение, понимали лучше ситуацию, которая сложилась в Криму. Якщо дозволиш, якщо вже зачепили тему все ж таки кримсько-татарську, я знаю, що ви не те, що змусили, скажімо, а ви ініціювали разом з кількома депутатами Європарламенту зробити заяву по в'язню Руслану Зейтулаєву. Нагадаю для глядачів, що це людина, кримський татарин, якого звинувачує Росія по справі Хізбут-Тахрир. Він оголошував голодування перед вироком і тримався майже місяць. І моє запитання таке. Ми знаємо, що Росія навмисно використовує ісламську тему радикалізму в Криму, тероризму на території, де ніколи за українських часів не було терору. Але в Європі дуже обережно ставляться саме через те, коли лунає мусульмани. І от як пояснювати європейцям, як адвокувати такі теми, пояснюючи, що тут відбуваються маніпуляції і мова не йде ні про яких терористів в Криму? Я думаю, что в первую очередь мы, как члены Европейского парламента, политики в Европейском Союзе, мы должны быть очень точными в описании ситуации в Крыму сегодня. Крым является оккупированной территорией. Россия начала оккупацию в 2014 году. И даже после аннексии Крыма мы не можем принять этот статус, решенный Россией и Кремлем. И то, что мы видим, как одно из самых тревожных результатов оккупации, это то, что крымские татары потеряли все их права, которые они добились на протяжении последних десятилетий в Крыму, после того, как им было разрешено, точнее, поскольку они боролись столько времени за возвращение. Все те права, такие как самоопределение, самоорганизация, статус автономии, статус меджлиса, все это потеряно сейчас. И сопротивление этому не терроризм, сопротивление этой ситуации — это борьба за самоопределение. Ребеко, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви виступали з заявами про те, що санкції по відношенню до Росії мають бути збережені аж до повної деокупації Криму та Донбасу. Але ж ми бачимо, що мінські домовленості не працюють, Росія не поспішає повертати Крим. То чи не вважаєте ви, що цих санкцій, які зараз існують, замало? Чи не вважаєте ви, що їх треба посилити? Если бы я сама могла решать, продлевать санкции или нет, то я, конечно, решила бы усиливать санкции. Но вы знаете, что в Европейском Союзе то, что мы делаем, всегда основано на компромиссе.
между многими различными политическими акторами. И я думаю, что на сегодня очень хорошо, что мы решили в пользу санкций, что мы сохраняем санкции. И мое требование сейчас не обновлять санкции каждые 6 месяцев. Я думаю, что мы должны отменить эту частоту движений, потому что это ослабляет режим санкций. Нет никакой причины сейчас ослаблять санкции по Крыму или по Донбассу, чтобы отменять санкции. Сможем ли мы принять дополнительные санкции и усиливать, особенно персонализировать санкции? Увеличить количество персональных санкций — это очень открытый вопрос. Так, например, нарушение прав человека в Крыму могли бы быть причиной для усиления санкций из-за тех последних изменений в Крыму или эскалация войны на Донбассе, эскалация войны против Украины. Для меня это война России против Украины и против европейцев, потому что Украина выбрала Европейский Союз как своего партнера и как свою ориентацию. Эти последние эскалации вооруженного конфликта на Востоке могли бы стать другим основанием для решения о дополнительных санкциях по Донбассу. Но, как я уже сказала, компромисс между Германией, компромиссы между многими другими игроками и акторами в Европейском Союзе. У нас у всех разное мнение о том, как нужно взаимодействовать с Путиным, и эти компромиссы всегда необходимо достигать, потому что Европейский Союз основан на компромиссах. Чи єдина Рада Європи хоча б у тому, що санкції проти Росії мають залишатися хоча б на такому самому рівні до повної деокупації Криму та Донбасу? Чи єдині в цьому всі країни? Я думаю, что санкции по Крыму в этих вопросах нет никаких сомнений, что они будут оставаться неизменными, особенно после того, как было достигнуто согласие в ООН, принята резолюция Генеральной Ассамблеи о том, что измененный статус Крыма не принимается, о том, что Крым является частью Украины, и о том, что аннексия и оккупация не изменяют статус Крима. Чи вважаєте ви, що те, що робить Європа, це все, що вона може зробити для захисту кримських татар? Чи чогось ще Європа не використала і в неї є такі можливості? Я думаю, что то, что нам нужно, это больше присутствия непосредственно в Крыму от имени Европейского Союза или от ООН в виде наблюдателей. Я думаю, что нарушение прав человека в Крыму сегодня являются красной лампочкой для нас, и у нас недостаточно возможностей для того, чтобы наблюдать и защищать через такое наблюдение права человека и для усиления внимания международного сообщества. Количество политических заключенных в Крыму, количество убийств и насильственных исчезновений — это является очень тревожной тенденцией. И этот процесс русификации Крыма, который сейчас происходит, который является проблемой крымских татар, и это ужасно для крымских татар, но это ужасно и для украинцев, которые отказались брать российские паспорта. И поэтому недостаток присутствия международного сообщества в Крыму в том числе позволяет россиянам использовать такую политику, и из-за этого недостаточно защиты предоставляется крымским татарам и украинцам, и недостаточно международного присутствия, чтобы их защищать.
Якщо ви кажете про недостатність присутності 15-го року, якщо не помиляюсь, були такі два випадки присутності неофіційної неурядової комісії Туреччини і, здається, парламентської асамблеї Ради Європи. Де, я пам'ятаю, вона називалася комісія оглядачів Штудемана. Да? І турецькі були більш чіткі в своїх висновках, ніж комісія Штудемана. Чому так сталося? І чи можна уникнути в подальшому таких висновків, які будуть подобатися Росії? Я думаю, что, как я уже сказала, присутствие, которое должно основываться на всех жалобах, которые мы получаем от правозащитных организаций, например, российских. Мы продолжаем получать жалобы об ухудшении ситуации в области прав человека в Крыму. И в первую очередь, если мы хотим быть эффективными в этом, то мы должны реагировать на эти обвинения российских властей и де-факто властей. А после этого мы должны реагировать своими заявлениями в отношении России. Ребека, нещодавно ви висловилися за введення озброєної миротворчої місії на Донбас, так звані голубі каски, так? Тому що ви слушно зазначили, що не працюють мінські домовленості, зокрема в частині безпеки, в частині перемир'я, яке порушується з першого дня. Так? Як ви вважаєте, чи взагалі доцільний такий формат вирішення конфлікту, як Мінські угоди, нормандський формат, чи треба його змінити? Якщо він не працює, то може треба міняти на щось? Проблема в том, что международное сообщество, представленное в Минском процессе немецким правительством, французским правительством и также Европейской комиссией, офисом Могерини, эти акторы не готовы пересматривать Минские соглашения. Я думаю, что нам нужно добиваться от них того, что чем больше провалов в Минском процессе, тем больше нужно понимать приоритеты в переговорах и их изменения. Для меня понятно, что фокусом должно быть не выборы на востоке Украины, или самоопределение регионов, которые находятся в руках российских наемников. Но фокус должен быть на окончании войны и военных действий. Для меня должно быть намного больше давления на Россию, что они должны прекратить поддерживать наемников или так называемых сепаратистов. Они должны вывести их оружие и их солдат с Восточной Украины. Или у нас просто нету никаких шансов, чтобы достигнуть идей и целей Минского формата. И все остальное уже потом. Развитие региона может начаться только после того, как российские войска выйдут оттуда, и Россия перестанет поддерживать то, как я их называю, наемниками. Скажіть, будь ласка, за вашу позицію і систематичну підтримку України вам було заборонено в'їзд в Росію у 2014, по-моєму, році. Ця заборона діє досі? Да, она все еще действительно. В 2014-м российские власти в аэропорту в Москве также, когда объявили мне о запрете, заставили меня подписать документ до того, как меня отправили назад в Брюссель, что если я попробую въехать на территорию России, то они это будут рассматривать как преступление и будут преследовать меня в уголовном порядке. И это является действительным, по крайней мере, точно для территории Крыма.
в соответствии с российским законодательством я не пробовала этого, но все мои друзья, в том числе украинские политики, говорят мне о том, что лучше и не пробовать. Хочу об'єднати три ваші відповіді зараз. Да? А в одній ви кажете, якщо не можна говорити про посилення санкцій, то принаймні їх збереження і перегляд раз на рік, а не на півроку. Да? А з другого боку, мінські домовленості в їхніх межах. Можна концентруватися насамперед спочатку виходу з Росії і припинення підтримки тероризму і бойових дій там. Але з іншого боку, кажете про посилення. Да? А тоді про яке посилення? От що ви маєте? Бо тому що відповіді дуже політичні, а хочеться чіткіше розуміти, як посилювати тоді, якщо збільшувати цей тиск на Росію. Яким чином? Если бы мы очень четко знали все имена тех людей, которые ответственны за пытки или за насильственные исчезновения в Крыму, опять же, мы должны тогда вводить персонализированные санкции. Если эти люди до сих пор не являются в санкционном списке, те люди, которые ответственны за преступления против человечности, то мы должны также обсуждать возможное введение такого регулирования, как акт Магнитского, например, в отношении этих людей. Мне очень нравятся санкции такого типа, как акт Магнитского. Я думаю, что это очень хорошая идея привлекать людей к ответственности за то, что они делают, и не позволять им избегать этой ответственности, если они на самом деле виновны в таких преступлениях против человечности. И то, что мы сегодня видим в Крыму, это является преступлениями, ужасными преступлениями. Перейдемо до внутрішньоукраїнських проблем. Скажіть, будь ласка, чи не втомилася Європа підтримувати реформи в Україні? Тому що ми втомилися висвітлювати те, як ці реформи не працюють, як їм заважає корупція, так? Це ж розумієте, що це наша головна проблема на даний момент. Чи може в Європі думають по-іншому? Но это не совсем так, что Украина единственная страна, которая сталкивается с проблемами коррупции, особенно в странах, которые сейчас находятся в переходном периоде после Советского Союза. У многих из этих стран похожие и одинаковые проблемы. Как, например, в Германии сейчас идет большая дискуссия касательно больших компаний и профсоюзов, которые замешаны в коррупционных случаях. Но в Германии у нас это единичные случаи. В Украине, к сожалению, это является системной проблемой с коррупцией. И что на самом деле меня сейчас беспокоит, это то, что сейчас мне нужно защищать вновь созданные структуры, институты, которые уже начали работать против коррупции. Так мне нужно защищать независимость Национального антикоррупционного бюро НАБУ. И тот человек, которым я на самом деле восхищаюсь его работой, Артемом Сытником, что мне нужно защищать его независимость и его работу, и это то, что меня очень беспокоит. Я очень рада, что мы смогли добиться безвизового режима для Украины, но я должна напоминать каждому, что безвизовый режим основан также на успешной борьбе с коррупцией и на создании НАБУ, например. Это было одним из условий, которые Украина выполнила для безвизового режима. Если борьба с коррупцией прекратится, или если государство вмешивается в это, то это также будет являться препятствием для безвизового режима. И мне не нравится это говорить, но это как оно есть. Украина должна также понимать, что предложение безвизового режима основано на борьбе с коррупцией, иначе европейцы могут пересмотреть этот режим.
Так, ми забули вам подякувати за безвіз, тому що ваш персональний вклад великий дуже в цю процедуру. Дякуємо вам за це и поговоримо далі. И я не хочу, чтобы обычные украинцы платили цену за коррумпированные элиты. Так, але ж поговоримо далі про НАБУ, про Національне антикорупційне бюро. Ви щойно про нього згадали. Ви ж знаєте, які тривають там скандали, так? Ви знаєте, що який скандал тривав з призначенням аудиторів НАБУ, ви ж в курсі, да, через Верховну Раду. Ви знаєте, що, я не знаю, знаєте чи ні, на наступному тижні Верховна Рада голосує зміни до закону, до Кримінального процесуального кодексу, за якими Генеральна прокуратура отримає контролюватиме усі справи, які може відкрити НАБУ. Там таким чином це прописано, так, що якщо Генпрокуратура відкриває справу за якимось кейсом, там, і потім її закриває, НАБУ не зможе за цим самим кейсом відкрити справу. Треба буде шукати інші підозри та інші докази. Ви ж розумієте, да. Да, это одно из моих больших сейчас вопросов. Я вчера узнала об этих новых условиях для НАБУ и об этом голосовании, которое будет 18 мая. И я на самом деле думаю, что это скандал. Я не удовлетворена уже сейчас решениями антикоррупционного суда. Я нахожу, что условия для аудиторов НАБУ неприемлемы, и это уже является угрозой независимости НАБУ. Но новые поправки, в соответствии с которыми другие государственные органы Украины в любое время могут прекратить расследование НАБУ. Это, в принципе, конец НАБУ. И НАБУ не сможет преуспеть при таких условиях. И я думаю, что европейские институции, мое немецкое правительство, мне бы хотелось добиться этого от них, чтобы они объясняли моим коллегам в Верховной Раде и в украинском правительстве, что это неприемлемо, что нам нужно независимое антикоррупционное бюро. И чтобы он был настолько успешным, как мы изначально планировали это. Нам теж треба незалежне НАБУ, але нашому уряду не треба, вибач. Можна без ремарок? Для ремарок перекладу дуже забагато. Ви той депутат Європарламенту, якому, здається, в Україні дозволено все. Тому заради цих незалежних антикорупційних інституцій, ви кажете самі скандал. З ким особисто ви готові поскандалити? З Парубієм, з Луценком, генпрокурором, чи навіть з президентом Порошенком? Я не очень поняла ваш вопрос из-за технических сложностей. Вам в Україні дозволено все, тобто вам не закидатимуть втручання в внутрішні справи. Захищаючи НАБУ і нові ці незалежні антикорупційні інституції, з ким особисто тепер ви готові поскандалити з цього приводу? Зі спікером парламенту, де це буде голосуватися, з генеральним прокурором, під тиск якого хочуть віддати НАБУ, чи навіть з самим президентом, без санкцій якого це все неможливо? Я думаю, что эти поправки, которые сейчас рассматриваются Верховной Радой во втором чтении, что они не должны быть приняты. Я думаю, что не должно быть второго чтения, потому что это входит в конфликт со всем, что Верховная Рада готовила до этого, основанная не только на требованиях Евросоюза, но и на идеях и ценностях революции достоинства. Создание НАБУ было одним из самых больших успехов в борьбе с коррупцией. Есть ряд других мер, которые недостаточные, о которых я говорила ранее. Я думаю, что голосование 18 мая или не должно произойти, или должно быть проголосовано за поправки, представленные Мустафой Наемом.
Ми вже, знаєте, думали про те, щоб попросити Євросоюз вводити персональні санкції проти наших можновладців-корупціонерів, які ставлять отакі палки в колеса НАБУ, і не тільки в цьому кейсі, в цьому скандалі, але й там, ви знаєте, що незалежне прослуховування НАБУ, для НАБУ ніяк не може бути проголосовано. Крім того, антикорупційне законодавство, ви знаєте, у нас є проблеми з декларуванням доходів антикорупційних активістів. Ви виступали за перегляд цієї поправки. А скажіть, хтось до вас прислухався от щодо перегляду цієї поправки про активістів? Я думаю, что у нас никогда не будет ситуации, что нужны будут санкции против украинских политиков. Я надеюсь, что Верховная Рада сможет путем демократических процедур следовать демократическим изменениям, за которые мы все боремся, и я присоединилась к этой борьбе еще во время Евромайдана здесь, в Киеве, но я вижу, что роль европейских политиков и европейских институтов должна быть в том, чтобы указывать на очень срочные решения, которые сейчас необходимы для продолжения борьбы с коррупцией. Чтобы эта борьба против коррупции в конце концов не была выиграна или проиграна европейцами, но украинцами. Потому что демократия всегда в руках граждан страны и не может быть решена или принята, или не может быть выполнена по требованию каких-то внешних акторов. Это является судьбой самих украинцев, и она в их руках. Но давление на политиков, которые сопротивляются. И сейчас это та ситуация, когда мы должны дальше требовать от них выполнения этого. Коли ви востаннє особисто говорили з президентом Порошенко? 4 недели назад. Где-то 4 недели назад у нас была встреча с двумя моими коллегами, с Порошенко, и я лично поднимала вопрос электронного декларирования, которое он должен был бы заветировать с моей точки зрения. И все мои коллеги в Европейском парламенте, особенно так называемые друзья Украины, включая господина Туска, а также других влиятельных политиков в немецком правительстве. Мы считаем, что изменения в законе о е-декларировании не должны быть применяться. Е-декларирование необходимо для людей, которые имеют властные полномочия, которые работают на государственной службе, у которых есть какая-то власть, например, в Верховной Раде или в министерствах, или в местных органах власти. Это те позиции, у которых есть властные полномочия. Общественные организации должны быть прозрачными как организации, но это другое законодательство, другое регулирование, и по этому поводу уже принят закон. Если недостаточно выполнения этого закона, то нужно тогда добиваться выполнения этого закона о прозрачности общественных организаций. Но это абсолютно разные миры. Мир общественных организаций очень отличается от мира тех людей, у которых есть властные полномочия. Як вам здається, він почув вас? Може, погодився? Он слушал, выслушал меня, мы слушали друг друга, выслушали. Я знаю, знакома с ним еще со времен Майдана, и я очень уважаю его за все то, что он сделал для Украины, и он добился определенных вещей. Но иногда мы также не соглашаемся по некоторым вопросам, и так мы не пришли к согласию касательно закона по е-декларированию. Я надеюсь, по этим последним изменениям в НАБУ мы сможем прийти к соглашению. Но только если он принимает и понимает, что НАБУ должно быть независимым,
независимым. Нужно понимать, что иногда политики соглашаются, иногда нет. Як ви вважаєте, як ви взагалі оцінюєте темпи українських реформ? Як вважаєте, які залишаються нагальними на даному етапі? Борьба с коррупцией, там был определенный прогресс в этой области. Но мы можем достигнуть еще большего прогресса, и для этого нам нужна независимость НАБУ и решение антикоррупционного суда. И аудит, если он происходит, то он должен быть независимым, и не должно быть никакой возможности для лично только президента изменять решение НАБУ. Поэтому эти вещи нужно дальше следовать, чтобы был прогресс в борьбе с коррупцией. Вчера я встречалась с главой национальной полиции, новой полиции, и я думаю, что это тоже очень важное направление, которое не следует забывать. Следующее — это процесс децентрализации. Это является на самом деле путем для государственных органов и государственной службы для их улучшения через децентрализацию. Следующий очень важный шаг для меня был бы избирательное законодательство для создания лучших возможностей для независимых политиков и политических партий входить в политические процессы. Нам нужны изменения в избирательном законодательстве. И это также очень важно в контексте влияния олигархов. Я очень надеюсь, что эти реформы придут и будут действительно. Очень важный другой вопрос — это средства массовой информации и контроль олигарха над средствами массовой информации, которые необходимы к изменению для всех политических сил в Украине. 3 роки Україна обговорює іноді все менше і менше тему кримськотатарської автономії. Раптом минулого тижня знову в адміністрації президента збирали якусь робочу групу по змінах до Конституції і перетворенню Криму на кримськотатарську національну автономію. Наскільки ви знаєте, що ви знаєте про цей процес? Чи обговорювали його з Мустафою Джемілєвим під час зустрічі? Нет, мы не обсуждали этот вопрос. Что мы обсуждали во время моих встреч с крымскими татарами в эти дни, это то, что мы можем сделать для усиления интереса и представительства крымских татар в международном контексте. И мы вчера согласились с господином Джемилевым о том, что мы будем стремиться к тому, чтобы организовывать больше международных мероприятий в членах ЕС, в Брюсселе, в Париже, в Берлине и в других городах для того, чтобы привлечь больше внимания международного сообщества к вопросам Крыма. И то, что я обсуждала здесь, в Крыму, с крымскими татарами и с крымчанами, которые помогают переселенцам здесь, что есть необходимость очень срочная в том, чтобы сохранять крымско-татарскую культуру и язык. И ситуация детей в школах, а также студентов нуждаются в большей международной поддержке. Это те вопросы, с которыми я работала в эти дни. У нас залишається дуже мало часу, на жаль. У мене тоді останнє запитання дуже просте. Як ви вважаєте по настроях у європейських політиків? Чи не стомилася ще Європа від України з її війною, корупцією та відсутністю реформ? Я думаю, что это не усталость по поводу Украины.
Я думаю, что в целом весь мир, особенно страны, соседствующие с Европейским Союзом, становятся все более и более сложными для ЕС, и все больше и больше вызовов. То, например, что случилось в Турции в прошлом году, или война в Сирии, или, например, усиливающиеся конфликты в Северной Африке. Поэтому Украина — это не про усталость нашу, но иногда Украина не самая первая тема в повестке дня из-за кризисов в других регионах. И потому что этим кризисам нужно больше внимания, что хорошо для Украины, что, по крайней мере, в Европейском Союзе очень сильная группа друзей Украины, и мы знаем, что будущее восточной части континента решается в Украине, и это влияет не только на украинцев, но и на нас. И что в этой борьбе с Путиным мы вместе. Это не украинская проблема, это наша европейская проблема. Мы хорошо это понимаем. Дякуємо. Це була Ребекка Хармс, співголова фракції Альянс 90 Зелені у Європейському парламенті. І з цього року голова такої міжпарламентської організації, як Євронест, яка об'єднує парламенти країн Євросоюзу і країн Східного партнерства, якщо я не помиляюся. Так, спасибо большое за ваш визит, мы очень ценим вашу поддержку Украине. Спасибо большое за разговор и за вашу позицию. Далі йдемо на новини. На новини повертаємося з іншим блоком. Олександр Денисова і Осман Пашаєв. Дочекайтеся.